Всем внимание, с вами Крошка Банни, и сегодня я буду снимать. Сегодня мне купили куклу, это Stray Girls из лагеря Everfree. Посмотрите, пожалуйста, мультик «Тайна зеленого леса». Вот, мне купили сегодня куклу Gloriosa Daisy. Такая вот красавица, такая вот юбочка. Этот медальончик значит продолжение. Скачивайте его. Оно немножко сложное, но думаю, вы справитесь. Так вот, в общем, здесь нарисована такая красивая Gloriosочка. И вот сама она в кукле. Ну что же, открываем. Вот красавица. Вот она, Gloriosa. Вот это вот ее ботиночки. Сейчас, ребята, пишите в комментариях, как вы думаете, мне оставлять фон или нет. А я пока буду резать. Нет, не куклу. Я буду резать эту ботиночку. Короче, ну как сказать, о чем вам там рассказывать? Ну, в общем, я фанатка My Little Pony, поэтому шляпка вот такая вот. Ну, не подумайте, что я люблю только My Little Pony. Я от него не слишком фанатею. Ладно, чтобы вы не смотрели на эту скуку, я сделаю волшебный монтаж. Итак, все готово. Я распаковала Gloriosу с помощью ножниц. Они нам больше не нужны. Итак, вот такие ботиночки. Я предполагаю, что это деревянные ботиночки, потому что Gloriosa, если вы видели это, то она как бы была злодейкой природы. Такие ботинки. И вот она, сама красавица Gloriosa. Мне кажется, это мой самый любимый персонаж. Сейчас я надену ей ботиночки. А то что это она босая? Вот. Такая красивая Gloriosa. Вообще медальон тут не самая важная вещь. Так, ребята, тут надо еще чуть-чуть подрезать. Вот такая вот Gloriosa. Как вы помните, она работала в лагере Everfree и хотела продлить эти каникулы. В общем, я не буду вам рассказывать все, чтобы вам было интересно смотреть. Такая красивая Gloriosa. Ручки подвижные. Ножки тоже. Кстати, юбка цветом прям как у меня. Вот. Такой шарфик. Помните ее любимую фразу? Я все сделаю. Вот она и сделала. В общем, всем пока-пока. Удачи!